Добрый день, дорогие ребята, уважаемые взрослые, если кто к нам присоединился. Мы сегодня с вами завершаем наше обучение в этом году по предмету музыка. И мне хотелось бы с вами сегодня провести необыкновенный урок. Сейчас мы немножечко попутешествуем и опять отправимся в школу, в Шишкину школу. А что он нам расскажет, мы с вами узнаем. И обязательно задайте вопрос, запишите на бумаге. Итак, внимание на экран. Такие наверняка есть. Ну, хорошо, хорошо. Тогда приведи хоть один пример. Идет видео? Идет видео? Вот видишь, я же говорила. Идет. А вот тут ты, Веснушка, не права. Очень многие композиторы писали для детей. Например, кто? Я уже по-моему знаю. Например, Петр Ильич Чайковский. У него было несколько племянников, и один из них никак не мог научиться играть на фортепиано. Вот дядя-композитор и придумал цикл легких детских пьес, который так и называется «Детский альбом». Интересно, и что же в этом альбоме? Там 24 пьесы. Чайковский постарался изобразить мелодиями природу, детские игры и сказочных персонажей. Это я не очень понял. А как в мелодии можно сказочных персонажей изобразить? А вот сейчас мы послушаем одну из пьес, и вы сами все поймете. Она называется «Баба-Яга». Вот это да! И правда, как будто Баба-Яга куда-то в своей ступе летит. Точно, сказочный полет. Или вот такая мелодия. Красивая. А как она называется? Она называется «Зимнее утро». Я как только это услышала, сразу подумала, что это что-то такое хрупкое, зимнее. Даже представила, что я проснулась ранним зимним утром, подошла к окну, дернула занавеску, а там солнышко, мороз, снега. И настроение сразу стало таким светлым и солнечным. Да, настоящее зимнее утро. Давайте послушаем еще одну пьесу «Болезнь куклы». Я так и знала, что это что-то грустное. Моя кукла тоже недавно заболела. Простудилась, бедняжка. Я услышала эту музыку, и мне сразу вспомнилась моя больная кукла. Ах, я загрустила. Не грусти, Шунечка, сейчас мы поднимем тебе настроение веселой и бодрой музыкой. Слушай. О, вот такая мелодия мне по душе. По-моему, это что-то военное, да? Точно! Пьеса называется «Марш деревянных солдатиков». Ой, мне очень понравилось. Вот прямо сразу представил, что я марширую. Раз-два, раз-два. Мне нравятся всякие марши. Суббот, да мы уже поняли. Под музыку шагать удобнее. Именно поэтому на разных военных парадах музыканты играют веселые, бодрые марши. А у меня от этого марша настроение улучшилось. А сейчас, Шунь, твое настроение станет еще лучше.
мы послушаем неаполитанскую песенку. Это еще одна пьеса из детского цикла Чайковского. Можно я потанцую под эту песенку? Можно, конечно. Вы все можете потанцевать. И Шуня, и Зубок. А я не люблю танцевать. Я лучше посмотрю. А я люблю. Давай потанцуем. Это одна из самых знаменитых мелодий Чайковского. А еще какие знаменитые мелодии у него есть? Их очень много, но об этом мы поговорим на следующих занятиях, потому что сегодняшний урок подошел к концу. До новых встреч, мои дорогие юные музыканты! Итак, ребята, мы с вами сейчас прослушали какого композитора произведения? Данил, наверное, нам подскажет. Я не помню. Правильно, композитор Чайковский. А как называлось произведение? Из одного или нескольких пьес? Арина, может, нам подскажет? Было несколько пьес, и они назывались «Музыкальный цикл «Времена года». Не только мы послушали зимнюю песню, это был детский альбом, а еще есть «Времена года». Почему же мы сегодня говорим о временах года? Как вы думаете, ребята? Правильно, потому что сегодня мы уже приближаемся к самому замечательному времени года – это лето. Ну, летом, конечно, мы любим веселиться, танцевать, мы любим купаться. Я вам предлагаю сейчас запомнить одну интересную игру, которая называется «У жирафа пятна есть». Так, внимание на экран, и вы можете повторить вместе с нами. Так, если ну так. Идет? Нет? Не идет. Не идет. Угу. А так? А так идет? Идет. Надо развернуть. Так, встали все поудобнее. Жирафа пятна, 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 пятнышки везде. У жирафа пятна, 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 пятнышки везде. На лбу, в ушах, на шее, на локтях. Есть на носах, на животах, коленях и носках. Складочки, складки, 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 складочки везде. У слонов складки, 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 складочки везде. На лбу, в ушах, на шее, на локтях. Есть на носах, на животах, коленях и носках. Котятки, шерстка, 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 шерсточка везде. У котятки шерстка, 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 шерсточка везде. На лбу, в ушах, на шее, на локтях. Есть на носах, на животах, коленях и носках. Итак, ребята, мы с вами запомнили легко и просто проводить такие движения. Если вас заинтересует эта песня ритмическими движениями, вы найдете эту ссылочку на нашем сайте. Ну и, конечно же, когда лето, как без песен. Сегодня я предлагаю вам выучить песню, которая называется «Лето».
Сели поудобней и отправляемся в путь. Итак, сели поудобнее, ребятки, пожалуйста, присоединяемся. Что-то случилось. Одну минуточку. Еще разочек. Извиняемся. Сейчас мы с вами исправим эту. Итак, ребята, мы сегодня с вами выучили песню. Если вас она заинтересовала, мы ее с вами можем найти на сайте нашей воскресной школы. Ссылочку я отправлю. Я желаю всем хорошего отдыха и чтобы было все замечательно.